Мне один из бывших наркоманов, ну сейчас он брат во Христе, рассказал очень такую яркую и немножечко необычную историю. Он говорит, я очень сильно погряз в наркотиках и дошел до такой низости, что я у матери своровал все золото и спустил его, я его проколол. А потом, говорит, у меня началась ломка, денег не было. И говорит, я у матери с силой забрал пенсию. У меня, говорит, была старенькая мама. Я, говорит, просто перестал быть человеком, я как животное был. Я, говорит, забрал пенсию. Я не думал о том, что она будет кушать, как она будет этот месяц жить. Она меня умоляла, не делать этого. Я ее грубо отшвырнул, обматерил, забрал эту пенсию, забрал ключи, закрыл дверь на ключ и пошел. И я слышал, как она стучала в дверь и кричала: «Сынок, вернись». А я спускался по лестнице. Мне было все равно, что подумают соседи. Мне было все равно, мое сердце было как лед. Что сейчас переживает мать, она рыдала, она стучала в двери, «Сынок, вернись», кричала. И когда я спускался, я слышал, как стук ее становился все тише, тише и тише. И я вышел на улицу, и я вовсе уже не слышал, как мать стучала. Я помню, тогда обратил внимание, что стук становился в дверь все тише, тише и тише. В тот день я укололся, и у меня была передозировка. Серьезная передозировка. Я, говорит, очнулся в реанимации, меня чудом откачали, но со мной происходила какая-то странная вещь, какие-то странные переживания. Когда была передозировка, я помню, я летел через какой-то тоннель. И я слышал стук моей матери, которая кричала: «Сынок, вернись». И я не понимал, где я нахожусь. Я летел с огромной скоростью. И я слышал этот стук, и он становился все тише, тише и тише. И я его едва слышал. Я слышал, как мать стонала и кричала: «Сынок, вернись». И я, говорю, так далеко уже улетел в этом тоннеле, и вдруг я увидел страшных существ, холод, боль, отвратительный запах. И я понял, что я доигрался. Я доигрался. Я помню, как я шептал: «Мама, прости, мама, прости». И я уже почти не слышал этот стук. И в тот момент я вспомнил, как мать мне когда-то дарила трактатик об Иисусе. Я сказал: «Иисус, я не знаю, слышишь ли ты меня сейчас. Прости меня, дай мне шанс». И, говорит, я открыл глаза, и я помню надо мной лицо врача. О, говорит, чудо свершилось, он вернулся. Я, говорит, вернулся. И, говорит, первое, что я пережил, я сильно плакал. У меня в ушах стоял стук матери, который говорил: «Сынок, вернись». И говорит, сейчас, говорит, я всем свидетельствую, друзья, пока Иисус стучится, пока еще открыты двери, вернитесь, зайдите в эти двери, не бегите от них, потому что назад дороги не будет. Я сегодня обращаюсь к тем, кто еще не принял Христа. Друзья, сегодня еще время благодати. Сегодня еще день спасения. Он сегодня. Пожалуйста, услышьте стук, который стучит Иисус в ваше сердце, чтобы вы вернулись. Потому что, может быть, сегодня это последний день, когда ты можешь покаяться. Друзья, услышьте, потому что сегодня еще день спасения, и сегодня Бог еще зовет своих детей. Я благословляю вас, и я сейчас хочу помолиться за тех, кто, может быть, попал в зависимость наркотическую, алкогольную, игровых автоматов. Может быть, ты пытался вырваться, а у тебя не получается. Послушай меня внимательно, не опускай руки, не теряй надежды. Пока ты слышишь стук в своем сердце покаяться, у тебя есть шанс и у тебя есть возможности. Дорогой Господь, я молю за тех людей, кто нуждается сегодня в Твоем освобождении. И я молю, Бог мой, коснись их сердец, чтобы они возревновали по Тебе, взыскали Тебя и зашли в эти двери спасения. И я молю Тебя, Иисус, стучи. И я молю, Бог мой, открой их уши, чтобы они услышали этот стук. И они склонились перед Тобой, покаялись и спаслись. Я благословляю вас, друзья. И еще раз говорю, пока еще время благодати. Пока день спасения. Сегодня Иисус стучит в сердца. Спешите покаяться. Аминь.